Вот. Сейчас ты дали. Что я тебе плохого сделал? Пылесос не давал. Все болит, и мудрый говорит, Ай-бай. каждый костер когда-то догорит. Ветер залу развеет без следа. Но до тех пор, пока огонь горит, каждый его по-своему хранит. Если беда, если холода, раз ночь длинна, жгут едва-едва и берегу, и силы, и трава зря не шумят, и не портят лес. Но иногда найдется вдруг чудак, этот чудак все сделает не так, но его костер сольется до небес. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Тот был умней, кто свой огонь вперед, он обогреть других уже не мог, но без потерь дожил до теплых дней. А ты был неправ, ты все спалил за час, и через час большой огонь угас. Но в этот час стало всем теплей. Еще не все решено, еще не все разрешено, еще не все погасли краски дня, и еще не жаль огня, и Бог хранит меня. Все погасли краски дня, и еще не жаль огня, и Бог хранит меня, хранит меня, хранит тебя. Кто хранит? Бог. А как, а старинные часы? Старинные часы.